Бигги, блядь. Док? О, God. О, what are you videotaping that? Не, ну я реально не знаю, что упало. Чуваки, это самое, блядь, страшное. В натуре отвечаю. Окей, watch it. Ебанько. Are you okay, блядь? Конечно, меня сдуло, блядь, пончиком. Я окей вообще, заебись, опися. Лё, как... Сейчас будет сосать делать, Рэй. На, сосать. Ну это не больно, а в песок еблом, это нормально. Упражнение для беременных, учимся. Пиздит, вот он наигрывает. Она не могла. Посмотрите, он качок, блядь, 3 года в зале провел, сразу видно, 10 дней. И она просто своей ножкой, пяткой своей 35-размерной взяла его, скинула. Да он пиздит, конечно, блядь, актер Оскар, ему дайте. Ворон, а пиздит. Да врет, пердеж. Спасибо, Гендриксон. А, чекник или пак было бы найс, не уверен, что понравится. Бля, бро, ты о чем вообще? Даже линк не ставил. Чекник или пак было бы найс. Не уверен, что понравится. Спасибо за начало. Но мне прям зашел. Поебало? Какой рикошет, блядь! Рикошет, нахуй! 3, 4, 5, 6, 7. Get it together, sweetie. We have a show this weekend. Пиздец, дебилы, нахуй. Когда у себя в деревне катаешься на качельках, блять, вот деревни чисто присел. Сосать. Что? Пиздец, тарелку разбил. Ебать, Катерина пришла на отпуск в Израиль. Прям пиздой. Жесть, это больно. Вот зачем он это делает? Вы знаете, чем быстрее идешь, тем меньше шанс упасть, кстати. Агашиги. Упадет сейчас. Хочу крабовых палочек. Гигери, блядь. Спасибо, бро, спасибо. Спасибо, бро. Спасибо, чмок тебе в пизду. Привет. Я не могу больше сдерживать себе. Я должен это сказать. Там же ничего не было такого. Копчик подрал и все. Я влюблю. Бля, я не понимаю, как просто. Какой должен быть велосипед, чтобы он сломался, блядь, пока ты едешь. Трансформация, реально. Это пиздец. Спасибо, бро, мы посмотрим в конце. Скопировал, но не вставил. Ссылка удалена. Ну вряд ли, спасибо. Я вообще не понимаю, мне не доходит вообще. Спасибо, бро, спасибо, сладкий, мне очень приятно. Никогда не думал, что можно целыми днями думать об одном и том же человеке. Это вроде не больно. С которым тебе всегда хорошо и уютно. Вот это уже больно. Анусом. Волосы назад такой сижу. Спасибо большое, Дудлс. Спасибо большое, макарошки. Спасибо большое, бро. Всем спасибо. Бля, пацаны, горло болит. Не, я еще не готова, бро. Хотя это в среду вроде будет, да? Но я вообще, я абсолютно не готова, представляешь? Сама в ахуе сижу, просто в шоке. Это жесть, по себе знаю.
Тоже в 11. Так вот я о чем. Цикеса. Цикеса. Спасибо. Цикеса, пацаны. Спасибо. Эти фейл-арми такие странные, типа. С которым никогда не хочется расставаться. С которым часы пролетают как минуты. А человеку, ну, по ноге это разве больно? В глаза которого забываешь. Вот так дети и растят жестокими. Такая вода. Такая очень красивая вода, такая, не знаю. Прям не знаю, куда же. Yes! Лох, блядь. А где это, интересно? Прикольная вода цветом. Солнышко, мне так его не хватает. Я так скучаю. Я хочу, чтобы мы с твоим братом всегда спасибо. Были вместе. Мне кажется, минус зуб точно, блядь, есть. Все, не могу орать. Спасибо большое, бро. Так как горло болит, пиздец, чуваки. Спасибо большое. Jump on it. Так, вы чё, ребят? Спасибо огромное. Большое спасибо за донатики, ребят, я очень ценю. Просто у меня болит горло очень сильно, я не могу всего. Почему ребенок упал ебалом и ржут, сука? Люба. Ебал. Это очень больно, у него столько волос. Охуеть. Представляете? Он побелел на 3 тона кожи от такой процедуры, серьезно. О май гад! Жесть. Это очень больно. Он будет так ходить облезлым теперь? Как будто раны с медведя, знаете, сдирают, пиздец. Нет, лучше бы не брился. Лучше такое потерпеть, чем идти бриться, бро. Я тебе отвечаю. Лучше потерпеть, чем...